ножки. Так, снизу покажу вам. Здесь все. Наверху. Так, здесь тоже все. По резиночке все подвигали. Наверху также солились. Так, за все резиночки, вот они все чистые. Здесь все чистенько. Так. Теперь полы. Вся краска, так что была, мы все вытерли, убрали. Тут плинтусами немножко тут есть. Так. В общем, так, полы. Кондиционер повесить сверху, там тоже все.